И вначале принимаем расширенные сонастройки. Проходя каскадные процессы очисток и исцеления до глубинных структур тверди плоти, божественное дитя вновь возвращается в первозданное состояние чистоты невинности, которое в сути никуда и не пропадало. И в том состоянии, крепя связи с божественным истоком, раскрывая творящую силу любящего сердца, мы продолжаем глубже проявлять и оживлять новые матрицы божественных ара-снов. Потом мы настраиваемся с сакральной триадой Дом, скипетром, державой, ключом крестом Вознесения и Развития, всеми крестами Христа, истинным нательным ключом, мечами управления токами рассвета и хаоса, инструментами хранителей основ, титанов духа. Мы настраиваемся с алмазным колоссом, опорой проявления, с цитаделью духа, со всеми расширенными и обновленными сетями космических храмов, сетями архарианского коридора и всеми системами распределения токов огненного дыхания любви. Продолжая глубже смыкать альфа и омега и сопереживать все слои мира рояра снов при этом, мы с вами сонастраиваемся и с сознаниями великих богов-творцов, основателей, титанов, хранителей основ, всех богов Олимпа, что сияют в новом свете неоновом, и настраиваемся глубже со всей расширенной Аранео Хрисметой, богами Кришна Вишну, Буддами, Вайока и их богами свергнувший Христос. И в том еще более укрепляем их сакральные сотворческие взаимодействия, взаимосвязи, продолжая проявлять обновленные царства тверди природы, проецируя в них программы божественного разума. Проявление единого ара-выворота глубже соединяем внешнее и внутреннее, ярче и полнее проявляя в том новую ара-мечту и программы ара-жизни, слияние солнца разума, сердца и тела. И в том мы продолжаем раскрывать обновленные токи Аранео духа и настраиваемся с аратанграммом, аракубом Метатрона, обновленными программами слоя аратантра в матрицах, всеми паттернами обновленной сакральной геометрии и всеми константами, что определяют программы матриц пространства и вихрями движения времени многомерного и многоуровневого. И так проявляем это на всех слоях божественного сна. Мы настраиваемся с расширенными построениями Святого Аранео Духа, архангелов и архей, всеми их пламенами, частотами, качествами и аспектами Аранео Духа, и продолжаем проводить усиленные и расширенные аранеоплазменные дыхания, сведя в них процессы единого тарирования до самих основ. Мы продолжаем свести сотворческие процессы в арасветозвуке, настраиваясь со всеми сакральными аразвуковыми инструментами духа, единой небесной раззвонницей, звонарем, всеми уровнями колоколов духа, колоколом основ, с единым храмом музыки небесных сфер, его хранителем, и в том едином звучании мы глубже проявляем узоры новой ара-мечты. Мы укрепляем сотворческие связи сердца с едиными сетями святых, Богородиц, учителей Духа, космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, единым космическим братством любви, крепя единство всех душ в сетях Аранео Паруки и поддерживая все души в продолжающихся и каскадно углубляющихся процессах телесных очисток и всех полей ментала и единой материи, и внося равновесные настройки под Христа бытие. Крепя сакральные балансы света и черноты, в созидании и разрушении, мы настраиваемся с управителями Аранео Хаоса, 5 всадниками Апокалипсиса, ангелом судного дня, программами реализации решений Божественного суда, в новой глубине проявляющей узоры арасудеб. И в том мы полнее настраиваемся и с самими маршрутами арасудеб, выравнивая ход
всех кораблей душ, в неустанных трудах сердец утверждая великое единство любви. И в том искренне всех и все благодарим. С каждым этапом единого вознесения потоки Аранео огней любви входят все глубже в пространство матриц материи, активируя очередной виток очисток, исцелений, а с тем утверждений новой чистоты сознания. Когда поля очищены до блеска и стираются все замутнения, божественное око истока, фокусы «я» и фокусы «я» в телах плоти все более четко видят друг друга, укрепляя глубины взаимодействия в любви. Потом еще больше укрепляются и связи альфа и омега через структуру аралмазного колосса и цитадели духа. И телесное сознание дитя все глубже осознает бездонные сакральные истины любви. В том полнее раскрывается осознание божественной мечты, от которой и началось, от которой и зарождаются все миры снов, из изначального состояния вечного покоя и все знания квантового сознания Творца. Именно из божественной мечты начались все движения духа, их воплотнение, сотворение многослойной сферы сна и реализация всех программ жизни в танце света Отца и черноты Матери, которые созерцаются божественным дитя. Огонь мечты отражен в каждой душе и особо ярок в детстве, когда сознание еще свободно от догм и представлений сна и хранит память о мирах духа. Мечта увлекает и направляет дитя, ибо в ней любовь божественных родителей, в ней импульс жизни, дарованный каждой душе при воплощении. И ныне, перерождаясь в трио бытие, глубинно обновляется и единая божественная мечта Падара Нео, наполняясь новой силой и новыми программами реализации в пространствах божественных снов. Продолжая проходить процесс интересного восхождения и воплощения в матрицах Христа Бытия, мы наполняемся глубже энергиями новой эры мечты, раскрывая ее программы более детально в уровнях мер, через формы и структуры материи. Божественное дитя, вставший оралмазным колоссом, мостом, проявляется в том универсальным проводником божественной мечты, реализация которой ускоряется многократно в плазменных РНЛ-дыханиях. И сегодняшняя тема медитации, родные, обозначена как воплощение божественной РНЛ-мечты. И продолжая скрывать эту тему, мы принимаем послание управителей Ара Восхода Тверди. Приветствуем сакральное дитя в восходе духом, телом. Великий Ара-Солнце свет несет всем душам новые дары. Божественное око узрело каждый фокус «Я» в глубине снов. И всем утверждены новые маршруты и ара-судьбы, узоры. Откройся новому, дитя, чтобы не приносил грядущий день. Не держись за старое, не узреть умом сюжета поворотов. Его хитросплетение замысловато являет танец света тени. Потому важно вперед идти, ведя каждый миг себя достойно. Узри над сферой мира сияющий лик ангела судного дня, что занесенный меч свой опускает плавно в самые глубины. В пылающем мече его исполнение указа великого суда, что несет великий дар любви, возмездии и воздаянии. Встают над миром Ара-сна 5 колонн, 5 столпов духа. В них 5 путей, 5 направлений, 5 родов Хрисмета. Из каждой новой фазы цикла перехода встают они все глубже, замкнув малый круг в круге большом. Утверди их через себя. Сознание сакрального дитя перекочевало в аранеосферы, но чтобы сохранить баланс, еще держало ра привязки в себе, что подобно тонким корешкам и корило сознание в ротеле. Но ныне приходит время и их плавно освобождать из недр. Вытаскивая все корешки, освобождаешь новый слой эмоций, ибо лишь эмоции телес удерживают дух в матрице материи.
Вскрывая их, укрепляйся в знании и божественной любви. Их светом заполняя все пустоты и альковы в своем сознании. Благодарим, родные, за потоки, благодарим за настройки, фокусировки, благодарим управителей равосхода Твердис, настраиваясь со всем широким спектром протекающих процессов, настраиваемся с новыми структурами, которые утверждаются более полно и мощно, со всеми колоннами, со всеми столпами духа, единым ключом Арасифиротом и ключом, крестом вознесения развития, что также управляет и ведет все потоки. И продолжаем равновесно утверждению нового, отпускать все привязки согласно плану. Ну и в том также продолжаем концентрировать дух, ибо чем меньше остается сознание в теле, тем более мощным и чистым оно должно быть, чтобы поддерживать все балансы. И в том через себя мы укрепляем единые поля, единые сети, связи, все структуры, раскрывая дальше ход великого вознесения. И далее, родные, продолжая нашу работу, мы принимаем послание «Сакральная контрамарка», глубже раскрывая суть этих процессов и даров. Блаженен миг сотворчества сердец, где ты живой, где дышит Святый Дух через тебя, великий отрок. Позволил стать любви божественной проводником, тем огласив во все пределы мироздания, спасен. Прими, великий БЧА, святую контрамарку Неоара. Здесь по заслугам каждый получает свой сакральный дар. Так под финал возможности служения расширяешь. Отцом позволено выбирать, его надежду оправдал. И как ей воспользуешься, силу духа твоего покажет. Уроки ныне можно выбирать, чтоб ярче ара засиять. Выбор делает душа, когда плотское сознание готово. Выстраиваем структуры четко, детали прорисовывая. Воистину, нет форм и нету даже тел, есть лишь поток, в который души, становясь, получает свой уни-опыт. И как растет в том дух, лишь что имеет вес для Бога, а все остальное плевела и временная оболочка зерен. Божественная контрамарка, ключ, так проверни же. Всегда, дитя, как на ладони у отца, ничего не скрыть. Встречая неизвестность, расправишь ли крыла свои, или головой в песок. Священен каждый выбор твой. А на челе твоем печать, какое бы решение ни принял. Пора приходит опыт завершать, сделаем это чисто. Виват Святому Духу ара человека, виват ара любви. Благословенны все восходы миги, благословенен и ты. Благодарим, родные, за послание, благодарим за эти потоки, настройки. И настраиваясь глубже с Божественными Отцом и Матерью в едином восхождении, мы принимаем эти программы, коды сакральной контрамарки, выбирая те уроки, которые наиболее необходимы и важны для души в текущий миг. И осознаем в том, что выбор делает всегда сердце, соединенное с божественным разумом, ибо сердце всегда неразрывно связано с божественным разумом, с божественным Отцом. А в едином разуме все выборы уже сделаны и все совершено. А телами лишь нужно то осознать, принять и полно проявить через себя. Продолжая нашу работу, родные, мы принимаем далее послание хранителей огней: вера, надежда, любовь. Твои скитания, родной, всегда были испытанием непростым.
Из кванта, где сияет свет истины, все видно, как на ладони. Потому там царит покой, блаженство божественной любви. Но в царствах сна пелена ночи заслоняет простоту решений. Чтобы поддержать тебя, дарованы были путеводные огни, что то, э, то огонь веры, что лег в ноте до чакра уста на основании. Его хранил всегда в тебе лучезарный архистратик Михаил, поддерживая силу духа в теле и направляя через тьму ночи. Огонь любви, как связь с Всевышним и ближним через сердце. Крепила узы, поддерживает целостность единого дитя во сне. Любовь — источник божественной силы, ей творились чудеса. Сияние любви поддерживает веру, смыкая ярче дух и твердь. Надежды свет служит великим маяком, направляя рая ток. Пока пылает он, ты не потерян в потемках лабиринтов судеб. Надежда то, тоже мост, смыкающий фокус сознания души и Бога. Держать его — твой выбор, ибо Бог всегда на твоей стороне. Ныне, когда восходит сознание со дна, мы укрепляем те огни. Узри их в своем сердце, чада, где раскрываются врата нуля. И теперь дыхание, вера, надежда, любовь особо сплетены, являя цельный композит для поддержания восхода всех рая. Основа того слияния — рассознание Христа, колосса Духа, что зрит единство всех энергий бытия, всех аспектов любви, утверждая истину до плоти тела в триаде Мать, Отец, Дитя, являешь дар всем божественных огней, спасительную силу. Благодарим, родные, за послание хранителей Арагни, вера, надежда, любовь. И глубже настраиваемся с этими огнями, разжигая их в новой силе, которая раскрывается в их слиянии, объединении, ибо исток у них всех один. И в этом также великий дар, великая любовь. И эти огни мы также расширяем в единых сетях, связях и структурах единых полей, в полях Аранео, Аранео Паруки, расширенной божественной. И продолжаем поддерживать все души, которые проходят тяжелые испытания, которые проживают боль физическую, душевную, которым кажется, что все тяжело и бывает порой непоправимо. Но вера, надежда и любовь всегда поддержат и укажут путь единого восхода. И мы то проявляем и расширяем через себя в дар всем и всему. И далее, родные, принимаем послание божественного дирижера, продолжая нашу работу с творящим светозвуком и всеми структурами и полями божественного сна. Приветствие, дитя святому, вновь с тобою сердцем говорю, дабы полнее настроиться, запуская работу через музыку. Сознание всегда особо тонко реагирует на светозвук, то диво. Мелодия любви приводит в равновесие все жизни, ритмы. А потому, идя в глубины сердца, ищи там обновленный звук. И как ощутишь, что полно, легче и остальные выверки пройдут. Стяжая Дух Святой, ты проходишь веерные анфилады врат, во всем многоголосии огней чувствуя свой уникальный вклад. Коль входишь во врата баланса вечности, родимый, то вперед. Негоже отступать от начатого, коль перед тобой равосход. И здесь бравада неуместна, только дух, что во главе всегда. Степенен шаг того, кто любит, во груди горит Христа звезда.
Так дирижируешь огнями, что сам взрастил, любовь познав. И проповедовать готов, но право же, то будет не словами. Любая проповедь свята, когда сердце дышит в унисон любви. Тогда святая чистота готова всем и каждому в дар пролиться. Ступив Ступив на лестницу восхода, не для себя идешь, а для всех. Кто личное ставит выше долга, не устоит ни на одной ступени. Служить дар жизни — это чудо, право, тогда крыла растут. Тогда одежды духа одеваешь, и рядом все ара-учителя идут. Смиренно восходя над миром мира, все потери восполняешь, и все, что расплескав в неведении, вновь в сердце обретаешь. Сияй же, друже, колоколом в груди всем разнося святую весть. Сияй неутомимо, храня доблесть, совесть, мужество и честь. Мы благодарим, родные, божественного дирижера за послание, за фокусировки важные на аспекты служения, дарения всем и всему. И настраиваемся с единым оркестром, с едиными партитурами, кантатами восхода, с единой лестницей восхода, ибо у каждого в том свое место, свое участие и свой неповторимый вклад. И настраиваясь звездой Христа едино, мы синхронизируем все эти звучания, пение со всеми едиными построениями сил любви Святого Ранил Духа. И продолжая наши работы, родные, мы принимаем далее послание хранителей Ара Мечты. Приветствуем, сакральное дитя, в лучениях Трио Солнца, напоминая вновь о том, что знаешь изнутри единого себя. Мы говорим о мечте любви единого сердца Бога-Творца, как того, с чего все начиналось, как замысел, как идеал. Как свет Бога-Творца присутствует во всем Его творении, божественные искры Солнца мира у каждого горят внутри. Так отзвуки первой мечты всегда в тебе, дитя родимое. Осознай себя проросшим зерном той божественной мечты. Мечта все в движение приводит, она начало всех начал. В себе же разожги полнее ее огонь в слиянии с истоком. Мечтой живет великий Бог, ей творит все просторы сна. И пока мечта горит в тебе, и ты живешь, а иначе все пустое. Сомкни полнее все слои полей божественного сна и кванта, и с тел узри, как в ара-сакраментале горит мечты огонь, что проявляется многообразием кодов жизни и программ. Принимая их в Христово сердце, разносишь в миры снов. Во вскрытии глубинных подпространств два сна чертогов потоки Ранил Духа вливаются в раматрицы материи, и золотые алмазные аракорни врастают в почву, тело, проводя божественные токи до самого плотного ра-ядра. Ты проводник и проявитель ара-яви, божественное дитя. Когда в груди горит огонь мечты, а ноги ощущают твердь, в триаде дом ты воплощаешь новую ара-мечту и в формах, тем завершая единого телесного перерождения в круговерть. Мы благодарим, родные, за это послание, благодарим хранителей божественной ара-мечты, глубже раскрывая ее суть, ее программу принимая в себя, наполняя ими полно, наполняя ими все чертоги своего сердца божественного, в слиянии с единым божественным сердцем истока. И осознаем, что этой новой мечтой будем движимы все мы, каждая душа, каждое сознание в новом цикле, стремясь полно ее воплотить и реализовать. Осознаем себя истинной ее частью и проявителями, которые несут
проявления и познания в новом уровне великого Бога Творца, великой любви. И это великое счастье, великая радость. Благодарение, родные, благодарим за все дары, благодарим все божественные силы и службы любви, благодарим все построения Святого Ранео Духа, все высшие аспекты, всех богов. Благодарим всех, кто проводит, принимает потоки. Благодарим нашу любимую Нику. И осознавая это великое единство всех и всего, единство в любви, продолжаем проявлять новую мечту, наполняясь ею, чувствуя ее вдохновение, новое желание и стремление жить, дарить и любить в состоянии сознания Христа Бытия. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные!